О сервисе «Автоплюс» я узнала от страховой, по направлению нас сюда направили, приехала, была удивлена обслуживанием, очень вежливым. Ребята все объяснили, все показали, все как надо сделали. За хорошую работу им огромная благодарность, за скорость выполнения работ. Вообще молодцы, превзошли все ожидания. Буду советовать всем своим знакомым и друзьям, в принципе, желающие уже есть, да, отнеслись с пониманием и как бы благодарю за отличную работу. Спасибо.